Короче, 12 часов ночи Наталья всю херней занимается. Точнее, еще пытается печку сделать. Печь. Говорит, Печка у нас уже есть. камин, камин. Сказала, сдохну, но сделаю. Надо видео снимать для ютуба. Надо делать. Мне завтра ребенка везти в школу с утра, вставать в 6 утра. Она тут, давай снимай, давай камин. Ей предложил на кухне зажечь все эти коробки, вот тебе камин будет. Вот. Нет, я сделаю. Ну, в общем, как-то так у нас начинается новые самоделки. Да, Наталья? А ну скажи что-нибудь. Ничего не будет. Не поверите, но уже 3-й час мозг канифолит с этим камином. Ну это все, вот весь камин, хватит. Вот все, коробки. Понатаскала кучу коробок с магазина. Ходила, побиралась, кто что попрошайничает. А Наталья ходит, коробки попрошайничает. Ну, Наталья, расскажи вкратце, как оно будет. Вот так и будет. Где этот, как его называют, ножик этот? Канцелярский? Да, он сбоку стенки. В общем, так вот. С ней дурочка. Жена соседа дурочка. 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 Все, ладно, короче. Ну, погнали работать. Первая стадия положена, да? Всё. Короче, вот так вот у нас стало получаться, Наталья. Наталья тут мудрила, как-то уже стало вот так вот получаться у нас каминчик. Мудрила. Нам подогнали пенопласт, друган подогнал. Вот так вот получается. Мы сделали вырез в пенопласте, приклеили коробочку вот таким вот пистолетом. И как-то вот, в общем, так вот получается у нас. Красиво, прикольно. Сейчас будет дальше Наталья у нас делать, мудрить. В общем, тут будет, ну, как это сказать-то? Что будет, что увидят. Да. В общем, увидеть. Полочка тут будет, все красота вообще. Шикардос будет. Вот там она в углу будет угловая. Так что так вот. Ну ладно, смотрим дальше. Ладно. Короче, народ. Все это муторно и очень больно делается камин. Первый раз. Вот так вот. Ну вот как-то так у нас получается. Подставочка у нас доски. Это вот S-плачево 3 доски по 2 сантиметра. Дверки с помойки. Да. Вот так вот. 3 доски с плачево. В общем, так вот получается у нас. Это вот оборочка, или как она, плинтус потолочный. Молдинг. Молдинг, да. Это вот я его тут кромсаю потихонечку. Такие вот дела. Короче, что получилось-то? Как это, дно у нас получается деревянное, где будут импровизированные дощечки лежать, дровишки гореть. А сверху тоже фанерка у нас. Вот так вот у нас молдинг приделанный. Ну, это я уж просто так положил, прикинуть этот гирлянду. Так вот, в общем, не стал я это все снимать, как мы это все дальше делали, потому что это было очень геморройно, очень на нервниках это было. Ну, первый раз все-таки. Вот так вот. Вот думаем, кирпичики какие делать. То ли вот такие вот картоночки вырезать. Красить, естественно, они будут вот как-то так вот. Ну, они покрасятся. Имитация кирпича. Либо вот такая тема. Пеник. Двушка. 2 миллиметра. 2 сантиметра, да. Я его вдоль распилил. Наталья подкоптила его.
И он стал формой такой вот, как декоративный кирпичик. Ну, в общем, прикольно получается. Вот так вот. Вот такой вот кирпичик будет. В общем, мучаемся. Мучаемся, делаем, пытаемся. В общем, так вот. Полным ходом идет работа. Камин скоро будет в сборе. Так что так. Ну ладно. Еще, кстати, вот молдинг будет. Вот тут вот еще вот так приколхоз. Так, сейчас я... Мне не получится у меня вам показать. Вот так вот молдинг будет еще. Очень красота будет. Ладно, мы поехали дальше работать. Все покажем дальше. Вот уже как-то так преображается у нас каминчик. Красивенький каминчик получается. Такие эти кирпичики из пенопласта получается. Короче, брали пенопласт, сантиметровый, и распиливали пополам. Вот так вот вдаль. Наталья коптит это дело. И получается они как фигурные. Не фигурные, а как обычный кирпич. Да, как обычный кирпич. Обычный кирпич ровный, а он не ровный. Вот похоже А он на кирпич. ну да, вот как-то вот. Он так вот получилось. В общем, весело. Красивый каминчик. Время час ночи. Мы все делаем. Так вот, в общем, надо потихоньку, полегоньку. И вот у нас, кстати, декоративная стеночка. Мы еще подсветочку добавили на декоративную стенку. Всем, кому интересно, можете предыдущие видео посмотреть, как мы эту стеночку лепили. Вот так вот. Ну ладно, а мы пошли дальше дела делать. Так, дело двигается у нас к концу. Заканчиваем камин потихоньку, да, Настя? Помощи нам Настя присоединилась. Ну, давай красить чуть-чуть. Вот так вот. Вот уже каминчик обложили изнутри. Вот так вот получилось. Так что скоро закончим. Да, Настенька? Будет красивый каминчик. Красивый. Угу, красивый. Красивый. Дровишек подкинем. Вот так вот. Как это выглядит. В общем, это, как я говорил, пенопласт. Он с разными фигурками. Это вот зажигалкой Наталья подпаливала. Пенопласт плавила. Вот так вот, свечкой, да. Только структуру делал. Ну да. Ну, в общем, вот такая вот печка получилась. Каминчик. Да, Настя? Настя сверху на камин посадим. Нет, не хочу. Не хочешь? Не хочу. Ну ладно, все тогда. Будем мы дальше доделывать. Ну, в общем, и закончились у нас тут. Доделали камин. Вот получилась такая красота. Все подробно, конкретно не снимали, потому что силы, нервы, в основном нервы, то не получается, это не получается. Ну, по мере возможности, как вот вы видели, что снимали. Вот так, потому что там дальше нервы были и психи, и все такое. Ну и в принципе мы к Новому году готовы. Это наш маленький эльф замерз и сидит у камина, греется, да, Настя? Маленький эльфик. Да, импровизирована огонечка. Сейчас я... Ой, старость не рада. Сейчас я встану поближе, покажу, что у нас, какая красота тут. Вот так вот нарядили мы. У нас так вот нарядили наш каминчик.
Красота. Огонечки. Так вот. Красота неописуемая. Вот в темноте как оно красиво у нас получилось. А ну, Настя. Стеночка горит, всё. Стеночка, да, все горит. Вот такая красота у нас. Мы подготовились основательно прям к Новому году. Вот так вот. И что самое интересное, минимум затрат тут. Минимум. Камин у нас вообще из всякой Бросового подручной. материала. Да, какого? Бросового. Бросового материала, да. В общем, по минимуму вложений, по максимуму удовольствия, я считаю. По максимуму красоты. В общем, такая у нас красота получилась. Ну и все, в принципе. Вот у нас, кстати, еще декоративный огонек, импровизированный огонек. Дровишки уж сегодня не стали ложить. Положим завтра. В общем, так вот. Ну и все, в принципе. Что еще сказать-то вам? Хочу пожелать вам, мы хотим вам пожелать всего самого-самого наилучшего в новом году. Желаем вам счастья, здоровья, с наступающим вас Новым годом. Чтобы у вас все сбывалось в следующем году. Да, вот так вот. Ну ладно. Если кому-то что-то интересно, прям уж я отдельно видео сниму, прям уж досконально я расскажу, чего, где, куда клеилось, как приклеилось, что добавлялось, я сниму отдельное видео, оно будет доступно по ссылочке под видео в описании, так что кому что интересно, переходите, смотрите. Ну и все, в принципе, на этом всем до свидания. Всем пока, всех с наступающим Новым годом и до следующего Нового года. Увидимся в следующем Новом году. Ну а себе, ну а что нам пожелаем? Пожелаем нам на следующий год всего того, что и вам. Еще и вдобавок, ну, к следующему году, ну, 50 тысяч подписчиков. Да. Ну ладно, не 50 тысяч подписчиков, ну хотя бы 25 тысяч подписчиков. Потому что чем больше подписчиков у нас, тем больше у нас стимул и на съемки роликов, и развитие канала, и развитие нас, и всему, короче, развития. В общем, всем пока, до свидания, пока-пока.